понял, что благодаря ну, чувствовал дети все эти чувства. Сколько это чувство? Приходит на следующий этап. Как сильно все зависит от перевода. Перевода, перевода, перевод. Как есть Гусвай, мы знаем, он берет текст, и Бакер там написан перевод, но в принципе адаптированный. Второе это то, что нитья сильно связала, что любовь Бога. Второе это то, что нитья сильно связала, что любовь Бога дремлет. И он уже есть там. И, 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 объединяет, и, объединяет, и что теперь э, вот этот процесс содомоваки он должен вот эту, эту не перевод ну, проводить. Все. Видите да. в перевода. Слова не русские, это коснитесь, нельзя поменять. Запятую. Там не перевод, а просто игра запитая, вся разный смысл. Да. Человек Пропада, кстати, если комментируете, есть ссылка на это дело. Слово практика подразумевает, что мы с помощью органов своего тела занимаемся той или иной деятельностью. Следовательно, регулируемая практика преданного служения – это использование наших телесных органов в служении Кришне. Один орган предназначен для приобретения знаний, другие для того, чтобы исполнять наши решения, основные на размышлениях, эмоциях Таким образом, практика подразумевает вот, одновременное участие ума и телесных органов в деятельности преданного Я так понимаю, что смущает слово чувство, и оно как-то ассоциируется с чувственным наслаждением. Да, это имеется да, да. Ну а мы же мы, в любом случае мы свои чувства занимаем. но просто таким образом они ощущаются. Чувства. Ну тут еще получается э, <класс> <класс> еще немножко смысл <класс> в том, что благодаря моим чувствам я проиграл. А mm. на самом деле это благодаря милости Бога.

Наши чувства задеяны просто до создания креста в материи, А если так, Библия, благодаря задействованию наших чувств служения Господу, Господь проливает милость, и мы достигаем предыдущего. Сначала Господь проливает милость, а потом... А здесь чувства, мы задействуем, а потом... Здесь перевод, тоже с этого стиха. Право тому, что мы можем выбирать. Нет, душа можем выбирать, а по служить Господу, да быть честным, ну, безамнистическим а без... честным, как мы него с а, ну, вы... ну, например, смотрите, я... э... э, у нас есть выбор, мы могли пойти вечером сегодня в театр, а могли можем пойти, ну, чтобы собраться там, драться, чтобы вместе сесть в и, а в театре мы можем тоже получить э, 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 эстетическое наслаждение, например, И посмотреть оперы, балет, послушать оперы, посмотреть балет. Это я так грубо сказал, потому что обычно люди идут или в более глубоко. И это тоже, ну, чувства, они уже есть, но теперь наша задача их занять. Не себе, а в служении Кришне. Правильно когда, занять, когда трансцендентное преданное служение, приводящее к любви к Кришне, совершается чувствами, оно называется садного, или практика преданного служения. Согласно правилам предписания, Любовь к Кришне вечно пребывает в сердцах всех и пробуждается благодаря этой практике. Могу, должен... ну, у меня тут еще вопрос, Только у меня бы тоже иное. Почему тут сразу сказано чувство, почувствие? Ми ж знаємо відчуття чи почуття. Ми ж знаємо, що це вже е, більше стосується рагануга бакті, коли спонтанність з'являється. А на рівні садана бакті це садана, це ваді, садана регульований процес. Тобто тут на першій позиції повинен бути ум і розум, ну, чи інтелект, який каже, О, ти хочеш це, але ти роби оце, бо це для тебе сприятливо. Чого ж тут зразу почутті? От смітья, я матеріалістична приймаю. Ну, да. Ну, да. Для меня вот важно то, что я могу пощупать, и то, что я могу съесть, правильно? Да. И вот это я занимаюсь служением Кришне. Ну так, а вы же начинаете... Если с... мне что-то значит эмоции... А все-таки это ж, таки, це ум, это разум, это разум вас скрывает. Да я даже не могу а понять, оно... что такое ум, честно говоря. Ну вот, вот представьте себе. Ну, я... для я... меня есть то, что я ну, могу съесть. Рука тянется, как кто и сказал, да? А вы и раз не борется, не не бери. Так ты да даже даже чтобы понять, что ты отличен от ума, для этого еще нужен какой-то, ну уже какая-то минута должна быть, понимаете? Нет. А вначале я просто понимаю, что я могу пойти помыть пол, вот этими двумя руками, которыми я, что я могу что-то сделать. Нет. Этими там не знаю ногами я могу потопать в храм и там предложить фитиль у господу, Нет. да? Нет. То есть у меня все очень очень просто. У меня, да, это для это меня мои мое, мое значения то, что можно пощупать и то, что можно посмотреть, ну понимаете? Для меня вот это это, это реальность. Я. Я, я не знаю, что с поможет, но э, вы уже 10 раз слышали вирш 1 а В а растения винированных вишекенов и в северном в в преданного служения значит, Верховной личности Бога победителю чувства. Душа Всевышнему душа помимо главного плода обретает два второстепенных. Она избавляется от всех материальных самоотождестний, и ее чувства, занятые служением Богу, очищает. Помогло или не помогло? Да, <соцентричное> но на самом деле это же тоже определение числа определенного служения. Потому что, что такое смертельное упражнение? Это когда мы отвергаем верховную личность Бога, и наши сердца служат нам, ну, как бы, наш верховный тело, мы не это ложная игра и все такое. Тут, наверное, получилось из-за того, что слово «ум», которое я чистым, вот это в этом тексте, если ты говоришь, что Ум должен занять чувство, это та вот, так вот. И все изначально у меня не было бы никаких вопросов. Итак, занять чувство, а что будет занимать чувство? Живое существо, ум, разум. И он просто будет двигаться и думать, что он занимается бледным служением. Он же командует Ну, то есть, я просто, зачастую, говорил, что ум — это шестое чувство. Ну да. Но, но здесь, в данном случае, более широкое чувство. Вообще, любые наши. Все чувства. Да. Потому да. что мы должны лично получить все. А да. Интересно тоже, как сейчас пропадал, как-то перевод как преданное служение. То есть как деятельность. Ну, имеется в виду, потому что также можно себе на упорно это Как деятельность. Да. Но, а, да. А, да. А

как бы озвучала Бала-Бабки, Сагама-Бабки и Рагануна. Я сейчас не вспомню, если объяснил, с вами хорошо. он цитировал что то из Итальянского, из Харьковского. Он говорил, что процесс раскрывания востребования святых имен он не относится к содранию. И должен уже Рагануна Ну, я, в что это как бы полное связь с объяснением

Сейчас <laughs> можно это все рассказывают. А, сейчас <laughs> сегодня <laughs> тема. Тема Садана <laughs> Патрича. Но знаете, вот это все обсуждение, оно было подготовительно. Сейчас мы узнаем, Переконуюся, що коли таку заяву, Господу, от я буду зараз щось робити, як Господа, Господь завжди буде випробовувати. Я сіла на маршрутку в 537. І він чомусь поїхав не сюди, як на міло, а на Я зрозуміла, що я так подорожувала, так дотрималася. Просто Господь дозволяє наблизитися до себе, взяти в руки віданості і щось розказувати. Треба постраждати трохи. Він не міг попередження. Пасажири і кажу, що тут в чому справа. І сидів військовий, каже, перекрили, тому що повітряна тривога. А там кажуть, що ніколи не перекривали. Там стратегічний об'єкт. Ну, э, версія була ремонт дороги. Бу, то, коли я їхала, то була версія ремонт дороги. Преданности. Того, видите, 1, 1, 44, 1, 2, начала, в преданности. самом это и в третьем предложении, как говорится А вторая стадия БАВА включает в первые две, это вода и Кришатни, а также следующие две – Суддхулаха и Мокша, Лагута, Кри. Третья стадия ПРЕМА включает в первые две, вторые две и еще две – Тэши, Кришнакашини и Сананандра и Шешатма. В этом руководстве переводчик понимать английскую версию решила так. Считается, что стадия практики преданного служения характеризуется двумя качествами. Уровень преданного служения в экстазе четырьмя, и чистая любовь к Богу шестью отличительными особенностями. Каждая последующая включает в себя предыдущие характеристики или отличительные особенности. Далее, сила Прабхупада объясняет, как правило, выделяют два вида регулируемой практики преданного служения, четыре вида преданного служения в экстазе и шесть видов преданного служения в чистой любви Богу. Еще такая штука. Далее, описав признаки чистого преданного служения, Шива Прабхупада объясняет качество позволяет заниматься им. и самое главное это желание, желание заниматься преданным служением. И желание заниматься преданным служением возникает из выполнения преданного служения, но возникает запутанный круг. То есть, если мы до этого не занимались преданным служением, то как же у нас может появиться желание? И соответственно если у нас нет желания, мы не можем выполнять преданное служение. То есть мы никак не можем войти в эту сферу. И возникает вопрос, как же тогда вообще начинается преданное служение? Оно начинается, когда мы получаем беспричинную милость преданных. То есть они являются тем фактором, который вводит в нашу жизнь агрята с укрытием. То есть мы начинаем преданное служение с неосознанного. Мы часто можем видеть это на харинапах. как люди просто видят харенаху, поднимают руки вверх и поют, о, Хари Рама, Хари Кришна. И все такое, да? Или а, даже когда лезвие идут и им помогают, например, сумку поднести, но люди не знают, что это предание. Или дают им что-то, открывают двери в супермаркете или в метро. Они получают объяты и благодаря этому объекту у них, Господь, когда он имеет полное право, у них в тонком теле, в сердце, проявить желание дальше практиковаться служением. И обрести небольшой вкус, который потом будет воплощаться в интерес к вакте. И это влечение возрастает по мере того, как человек все больше и больше занимается служением. То есть ключевой фактор – это беспричинная милость. И со временем человек сможет тогда вступить на путь в начальной стадии, это сада на бакте. Для этого необходимо иметь хотя бы минимальный вкус. Далее в книге Нектар Претенности Шилы Прабхупада пишет, что способность... Саданабакти зависит от силы нашего вкуса или стремления к Кришне. Чем сильнее проявляется вкус, тем выше уровень преданного. И Рупагасвами говорит о необходимости классифицировать людей, способных принять сознание кришны, то есть преданное служение. И людей нужно э классифицировать по их наклонности. Душила прабхупада объясняет людям, имеющим врожденную склонность к изучению таких книг, как Бхагавад Гита и Шиман Бхагавата, преданное служение дается легче. Легче тем тем, кто привык к каким-то философству понимаем, просто. Очень важно иметь склонность к изучению священных писаний. Даже вообще, если человек любит читать, например, да, и у него всегда на боках разные книги, да, то... Ему легче приступить к систематическому изучению священных писаний. А изучение священных писаний является одним из, из ангелиного служения и поэтому благодаря этому можно быстро прогрессировать. Далее в книге «Нектар Шива Прабхупада переходит к определению садханапакти здесь он приводит э, цитату из читания через Это Это Лима, двадцать 22 глава, 105 стих. Он звучит так. Крити садхья бхавет садхья бхаваса садхана бхитха нитья сидхасья бхавасья прахатьям хриди садхьята. Перевод. Когда трансцендентное преданное служение Приводящая к любви к Кришне совершается чувствами. Оно называется садханабахти или практикой преданного служения, согласно правилам и предписаниям. Любовь Кришни вечно пребывает в сердцах всех живых существ и пробуждается благодаря этой практике. Другими словами, садханабах. Это практика, выполняемая при помощи чувств, которая приводит к проявлению Баба-Бхакти. В своей лекции Бхактивена Гасвами Махарадж рассказывает, что садана также переводится как инструмент. То есть это инструмент, при помощи которого преданный для собака, может достичь проявления по партии. Но он спрашивает у слушателей своей лекции: он говорит, как вы думаете, можно ли сравнить практику соденабакти с развитием каких-то навыков, например, езды на велосипеде или вождение автомобиля. И идет обсуждение, что мы не можем сравнить это с приобретение каких-то навыков или развития навыков. Потом почему? Потому что когда мы развиваем какие-то навыки, это означает, что у нас их нет. Не было до этого. И мы должны приобрести что-то новое. В то время как Садхана Бхакти помогает нам приобрести не что-то новое, а помогает нам проявить в сердце то, что у нас уже есть, то, что у нас заложено. И когда я проходила курс Бахтишахты, у нас не картеганности преподавала же Мадана Махи. И до этого курса у меня было представление, что при помощи практики Садана мы очищаем зеркало своего ума, своего тело до такой степени, что любовь к Господу, которая есть у нас в сердце, она начинает Проявляться. то есть лучи проникают, зеркало у на становится чище от пыли, и свет начинает больше гореть. И что это происходит э, только благодаря нашим усилиям. Чем больше мы в зеркало, тем быстрее этот свет начнет проявляться. Но Матрича Матануфин нам объяснила, что не только от наших усилий зависит, на самом деле вот этот момент, когда Господь проявляет в сердце паузу, зависит от его желания. То есть мы благодарям усилия, мы следуем практике преданного служения. Но проявлению Бабы способствует только сам Господь. И она всегда высказывала в Матчрема, что только пройдя все трудности и перепятие садханабахти, то есть регулированного преданного служения, мы станем достойными того, что Господь ну, вот, зажжет ту любовь, которая у нас есть в сердце, и позволит ей проявиться. Но в то же время, опять же повторюсь, что это не, мы приобретем не то, что что-то снаружи, а то, что уже у нас есть в сердце, оно уже заложено. Дальше следующий блок можно заглавить взаимосвязь с Адамой и Бабой. Как объясняет Чила Прабхупада, слово «практика садхана» означает, что ум и чувства человека должны выполнять некую особую деятельность. Садхана-бхакти означает, что наш ум и чувства должны быть заняты какой-то работой для Кришны, такой деятельностью, которая проявляет Баба-бхакти. Однако из этого не следует, что садхана-бхакти механически бхакти является чем-то, не является чем-то механическим. И ее невозможно обрести с помощью какого-либо механического метода. Только бхакти рождают бхакти. И вопрос, тогда как же все-таки садхана приводит к проявлению баба бхакти? Когда человек твердо придерживается практики садхана бхакти, его сердце очищается. Постепенно возникает искреннее стремление служить Господу. А когда садана сопровождается таким искренним стремлением, то она становится способной разбудить бабу акте. Поэтому, если преданный хочет добиться ощутимого успеха, он должен не допускать, чтобы его садана была беспристрастной и механической. Я бы сказала, что безразличной. Безразличной она не будет, Необходимо заниматься своей ежедневной практикой преданного служения, горя желанием служить Кришне. Далее Сила Прабхупада объясняет термин практика. Он говорит, что слово практика недостаточно для полного описания. На бахте. и так как уже было сказано перед этим, когда мы, например, учим язык иностранный, да, или же занимаемся гимнастикой, а это тоже практика, да, дыхательные какие-то практики, но опять же, цель такой практики чтобы развить в себе нечто чуждое нашей природы. Вот. А развитие баба Шила Прабхупада сравнивает с пробуждением в способности ходить после небольшой тренировки. Вот на наших лекциях часто приводят этот пример, что способность ходить уже заложена в ребенке. Когда он родился, у него уже заложена способность говорить, ходить, читать, писать, но нужен старший, вот и наставник со стороны, который поможет пробудить эту способность, то есть включить ее и начать помочь ей развиваться. Также Сила Прабхупада приводит пример с доктором и пациентом. Он говорит, что в этом мире живое существо безумно, так как занимается деятельностью, причиняющей ему страдания. Он сравнивает духовного учителя с психиатром, который возвращает нормальное состояние психику пациента, приписывая ему необходимый режим. Духовный учитель возвращает изначальное здравое сознание ученика, приписывая ему практику садана бахти. То есть еще раз определение, которое здесь дано. Садана бахти – это практика, выполняемая при помощи чувств, которая приводит к правлению баба-бахти. Суть царя-бахти заключается в сосредоточении ума на Кришне. чуман надо не говорить. Дорогой царь, человек должен, во что бы то ни стало сосредоточить свой ум на Кришне. И в этом стихе народы. Далее поясняет, что Шишупала и Камса получили освобождение, так как были поглощены мыслями о Кришне, хотя и с ненавистью и страхом. Такова сила пометования Кришны. Если человек так или иначе сосредоточит ум на Кришне, он очистится. И часто мы слышим в лекциях, что суть всех наставлений вверх подключается в чем? Помните, о Кришне никогда не будет. нас. Помните, как письменно я не знаю. Вот э, на курсе Бахти, э, в когда они рассказывают о Бали Махараджи, сейчас вот, я хочу прочитать, что когда к ним пришел Баунаде и попросил